Друзі, усім привіт! Ну що ж, учора завершився матч в українській прем'єр-лізі. Я так друзі, знаєте, із запізненням. Але все-таки хочу оглянути поєдинок, який відбувся вчора. другий тур на стадіоні Україна у Львові, Львівський рух, команда приймає Динамо Київ, 5-1. Київське Динамо. Прямо сегодня я хочу поговорить про цей поединок. Давайте про все мы с вами, друзья, будем говорить по порядку. Федек, главный тренер Религийского руха. Старт 11. 4 4-1-4-1. в воротах, пара центральных защитников Слюбик. Холод, Лях, Копына по флангах, Петгурский опорный. Пизахистник Притула, пастух атаковальный пизахистник. А у мазбеков. Китела по флангах, Тафалл у нападе. Это стартовая основа Руха. Ну да, вот такая стартовая основа 4-1. Александр шевковский главный тренер Киевского Динамо 4-2. 3-1 стартов Роснова Руслан Нещерит в воротах, Михавка Беловаров, пара центральных захистников, Беловар, да, Михавка, пара центральных захистников, Константин Вечеренко, Александр Караваев по флангах, михайленко Яцик. А порний и Виталий Буяльский, атакувальный півзахисник, Назарий Волошин, Владислав Кабаев по флангах, та Герера Монападен, это стартовая основа Киевского Динамо. Друзья, ну что ж, теперь давайте будем говорить про сам футбол, да, про сам поединок. Який відбувся у Львові на стадіоні Україна? А початок матчу, в принципі, був непоганий. Ось руха вже непогана, атака Пройшла там на четвертій вже хвилині, по правому флангу. І, в принципі, львів'яни. ну в принципе не погано матч этом в Кении, больше владел мячем, больше позитивно. Так увалось Герера выходит один на один на 9 линии матчу, а, не забывая о Герера, еще один момент прострел и в не даются замкнутый мяч на заревалошный уже упорожневый рот. Такие же момент ставя Киевская Динамо на 9 линии матча и руха. Ливийская команда давала эти моменты Киевскому Динамо. Вот, будь ласка, друзья, один из таких моментов. Кто Спауфланга. фланга, подає команда Александра Шавковского. Подача. Хорошая подача. Мельзубеса Барбит Расс Михайка удар! Гол, Тарас. Михавка на 21-й хлане матчу. відкриває матчі. рахунок матчи. Удвинуль стара. Кутуи. Киевскому Динамо. де хорошая подача. От футболиста Руха мяч выскочил до Тараса Михайловича. И Тарас, молодой хлопчина переправляє мяч из коварей Ливийского Руха. 1-0, стає рахунок. И, в принципе, у Киевского Донала было больше ударов в поворотах, больше володіння мячем. И они, справді э, доминировали, справді на футбольном поле. Ливийская команда, в принципе, свої свои моменты мало. И был момент, когда так разумею, судья назначает пенальти. Ворота Динамо а потом его скасует. Друзья, как так. Друзья, поэтому, друзья, как так. Система э, да. Система Включался. Еще один момент был у Герера на Старкове Хладимовича. Снова выход, и снова Герера не забил. У него было два выхода один на один, но а жодный с их выходов Герера впрочем, таки не реализовал. Хорошие были моменты у... у Киевского Динамо. И на 45-й хвилин это уже другой тайм, да? Давайте уже первый штамм завершился. 1-0, Динамо по диву перемогает, я вважаю. Киан мячем больше володел, и Моменты больше настроивали. Андрей Мойко, Володя Барашко, Коли Шапаренко, Баргару, Денис Попов выйдут Киевского Динамо. Это номер 2. Ухо, друзья, выйдет Эдсон, Клайвер, Слюсер. Сапуга-то та... Зеренец. Друзья, секундочку. Зеренец, это хлопец, который родился в 2010 году. Ему 15 лет, да? И он выходит на матч против киевского Динамо. Фантастика, просто фантастика. Я не знаю, это, наверное, наимолучший век в истории украинского футбола. Какие там выходов, да? Тут у Людына футболист, да? лучше наимолучший футболист, да? Ну, 15 лет, я чувствую. Ну, это такое, напоминает Ламина Ямаль, Стики на было, лови на выходах на футбольный поле. Это просто фантастика. Вышел все, молодые хлопчина, 2010-го року народницы. Точно, это рекорд. Ну, я только взгляну, помню это. точно, наимолучший футболист украинского футбола. Изъявлялся в украинской премьер-лиге на футбольное поле. Динамо забил другой мяч на 47-х. Внимачи, подача фланга. Рикошет и гол. 2-0 с рахунок. Кавтогол вид холода. Вот так вот, зарезаем мяч холод. Зачем еще? не специально так вышло, ногу выставляя холод, там, говорю, б... ну, бывает, так и знаете, это... прикр эпизод для руха, и знаете, вы не сдается еще вы мяч надломил рух полностью. Вы мяч, например, на автогол холода, мин команду просто надломил, хоть, в принципе, у руха был момент на 49-х луне матчу, когда, в принципе, был момент, там, где из попов в, в ситуацию, вообще не помыляюсь, там были хорошие моменты у лиской команды. Ну просто не удалось их реализовать. А в целом все равно, знаете, выглядали. Цикавейшим, до речи, Клавера а, поменяв а, и, друзья, поменялись, там был не Денис Попов, кто есть там был Винч, потому что Денис Попов, нельзя ведь заглядывать на 74 тихого внимания, там был Красный Беловар. момента, там самовиду навертовав и надав футболисту руку забить. 65 й ночи, в основном нечеред, мяч в боротьбу Судбезненно, Маккей в игре бродьбу, мяч выбивает головой Алло, футболист Руха сдавался не в этой контроле ситуации Дай передачу назад на вратаря, руха. Находится тиском. передача, яка, помылка, помылка Волошин, пустые ворота, Буяльский, Виталий Буяльский, капитан команды э, Майже заводит от меня сетковарит, капитан команды, Виталий Буяльский А мы теперь 4-0 8 прессинг киевского Динамо 8 прессинг да, Киевского три футболиста запрессинговали вратаря, вот. вратарь, а Виталий Бояльск спокойно, в пустые ворота, капитан команды, ну там на разрыв лошадь да, прочитал ситуацию, а Виталий Бояльский уже спокойно, знаете, по сути, завел мяч в ворота уже, перестраховался, пробил. 3-0. Динамо громит рух. Рузі. Динамо Київ, граміт, дуже сильну і ліську команду рух. Це ще був момент, коли Ярмоленка да? не забив. Ну, соно, 77 -ма хвилина матчу. Київський Динамо продовжує атакувати. Іде передача з глубний рух команди, яка як Барселона. да. Поставила дуже высокую свою линию зах, что футболист Руха просто-напросто затремался в сайдер, соответственно, никакого нет, чистый выход 1 на 1, передача, Брагар удар, гол, 4-0, и Брагар забил, и Брагар забил, голевую передачу сделал Геррера. Да, он хотя и не реализовал э, два чистых выхода 1 на 1, но при этом сделал голевую передачу и, в принципе, неплохой матч провел футболист на подаче киевского «Динамо», кому такой же потребовал «Граты», там еще Владислава «Ната». Э -э, и в Лиге Чемпионов «Гравы», и в ЧПТ Украины граф и такой також с и, в принципе, его реализовал. Да, у него было два выхода, он не забил, но голевая передача есть. При этом, такие у «Гареро». Друзья, це був взагалі не кінець. 80 го наче. Волошин. На Ярмоленко. Андрій Ярмоленко. Обиграл футболиста Руха. Прострели. Добивание Яцика. Яцик, Яцик. Там було, там не Яцик. Там спочатку скидку зробив. Кто э... е, э... хто саме не пам'ятає, зараз подумаюсь. Брагар, да, Брагар просто робить скидку. А тут Яцик. А тут Яцик пробиває той гол. 5-0. Динамо Киев взбивает еще один гол 0-5. Вот так, друзья, Альове, Динамо громит, uh, еще раз повторяюсь, друзья, дуже сильный львовскую команды. Я на вид такого на еще будто таки разгром, потому что, в принципе, Рух такая команда сильная. И Андрей Ромоленко, да, гениально разобрался в ситуации, Брагару скидка и Яцек 5-0 делает счет. На весь 78-й матч Рух гол престижа. фаул размочит счет таким образом. Фал. В момент был на шестой мяч киску Ой, был супер момент у Дубичика, еще не помиляюсь. Не у Константина Вечеренко, да, у Константина. У Константина был момент, не забил Константин Вечеренко, хороший был момент. У Гарри был все-таки момент на гол, гарматный удар парировал вратарь ну, забей, забей, рух, <laughs> все-таки забей, да. Там бувных момент после кутового, когда была попаречка. Фал, забей гол головой, и после того, как Эдсон, да, сделает голевой пас на него, Эдсон атакует рух. Эдсон, Эдсон, это был удар по воротах, Эдсон на пидборе, Эдсон прострел, фал удар головой, и гол. 1-5. 1-5, все-таки один гол команда забила Рух, и на всем матч завершится. 1 5, Динамо Киев громит на выезде местную команду Рух со 1-5, ну что ж, друзья, Динамо Киев промогает дуже сейчас, потому что дуже сильно команда Рух, я наверное, не учикал, что будет разгром, я учикал, что Киане все-таки проможет, но я сказал на прогнозе, так, я думаю, что это будет минимальная часть победы, там 1-2 я не еще напомнил, но не 1-5. Динамо, нам в очень сильный матч команда выдала, и в этот матч перед пафосом Лиги Чемпионов мы даем оптимизм. Динамо мне сегодня очень понравилось, 17-6 ударов по воротам победы, как у Динамо. Видите, да, сколько много было ударов, да? у Динамо 8-1 за ударами в площину перевага и в 5-4 за кутовым перевага Руха, в Володине 61 на 39, перед... Э, да, 61 на 39 Киевского Динамо, Прушин провел 9-5, жодных карток не было, 2-1 по офсайдах, трешки их было больше у Киевского Динамо. О, Динамо Киев абсолютно по делу промагает, жодных питань тут немає. сколько моментов взагалі мало кияни, еще в шостый мяч, Забыто тому у Герера, как минимум, э, два голевых момента было, только у одного Герера. Я уже молчу, что у Волошина были такой же момент, довольно-таки погали. Динамо много моментов настворивала, и шикарная промога 1-5, я думаю, что Динамо Киев с великой долей ему после второго тура будет лидером в чемпионате Украины. Промога, по-перше, важлива, по-друге, разгромна, и по-третье, это разница забитых и пропущенных. Она плюс 5 а резнуть забытых-то пропущенных не важливо. а вот, думаю, друзья, вот ну, что друзья, то так. нас матч кииско динамо Ліга чемпионов. дуже важный матч под пафос и если динамо зіграє так под пафос, так команды рух, я думаю, что в принципе динамо не ну, проходить проходит далее. Я... я так я так думаю, еще кииско динамо, вот так зіграє проти руха, да, вот так. дуже здорово, да, будуть момент створювати. просто и пафос команда, інше. Ну, все я не заиграю добро, думаю, все-таки проходить должны. Я, я так чему Я, я что так думаю, знаю, чем так и а, вот, я друзья, так думаю. Подумай, что там будет далее. Про паф с Динамо Киев мы какое-то видео я буду снимать да, перед матчем. Сегодня разобрав я этот матч, поговорив про рух Динамо Киев. 1-5 заслуженно победу Динамо Киев. Киевскому Динамо добра, успехи в Лиге Чемпионов. Верим, что украинская команда выйдет в Лигу Чемпионов дуже важны для украинского футбола в первую очередь, ну и для киевского «Динамо» так уж. «Руху» добра, успехи в любьяном. «Рух» команда неплохая, сильная, но неплохая команда. Ну, бачит еще 1-5, да. По делу проигрывают, ну, в принципе, команда тоже такая, знаете, строится. Вот. Команда все равно знает с амбициями. Я думаю, что, в принципе, вообще набери, набери обовязковую форму. С друзья, команду команда добра. Всем до побачите. Всем пока.